Всем привет, с вами снова я Полина. Вы, наверное, уже знаете, что я много видео, которые были про своих друзей, удалила из ютуба. Сделала я это для того. Точнее, потому. Я это сделала потому, что у меня э, никак... Я даже не знаю, как вам это рассказать. Я писала сценарий, как-то вообще не понимала, как это написать. У меня давно, ну как давно, я была в Праге и Вене. Я не помню, либо в Праге, либо в Вене. Мне купили такого вот пупсика. Вот, пахнет шоколадом он ну, тоже много, по моей любимой игрушкой, но я почему-то забыла его снять. Я не знаю, как это сделала, поэтому я хочу все видео, похожие, которые были, переснимать. Ну, это видео я просто вам рассказала, почему, зачем и как. Ну, вы поняли. Пока.